Инна Молчанова. Голос ветра. Голос у ветра другой, голос у ветра синий. За городской чертой голос ложится в иней. У городской черты ветер пасет отары белых поземок и вьюг ледяных усталых. За городской чертой каждый огонь приманка, сеет пургу с тоской ветер и сыплет манкой, метлами гонит сыпь жухлой стерней и лепом. Ну а в ночи, как выпь, плачет за белым светом. В городе ветру лень, в городе ветру тесно, в поле же он олень, в поле он лань и песня. Вот, натыкаясь на скромные деревушки, ветер идет по снам. Были дневные глушит или зовет на пир братьев и спутниц верных, и из амбарных дыр гонят чертей и скверну. Черти идут на бой, над проводами искры крыши трубят. Отбой! Дым опуская низко. Скрежет засовов врык, ломит ворота ветер, но наступает миг и тишина на свете.